Глава МИД России выступил с резким заявлением в отношении западных держав. Так, по словам Лаврова, Россия не поддастся давлению санкций и угроз со стороны Запада в последние месяцы. Попытки противников сломить волю обречены на провал. Также дипломат отметил, что Россия не будет менять ход внешней политики из-за чьих-то капризов и добавил, что страна выбрала путь стойкости и решительности в защиту своих национальных интересов. Отдельно министр подчеркнул, что пора отказаться от прежней зависимости от импорта высокотехнологичного оборудования и программного обеспечения с Запада. Да, реструктуризация экономики потребует огромных усилий и времени, но это цена, необходимая для подлинно суверенного развития России как великой державы. Наша страна снова и снова демонстрировала, что способна справиться с собой в самые трудные времена. И сегодня мы еще раз продемонстрируем эту способность всему миру, подчеркнул Сергей Лавров. Глава МИД особенно обеспокоен агрессивной русофобской пропагандой, запущенной недавно на Западе. Повсюду разжигаются антироссийские настроения, отравляя умы миллионов людей ложью и ненавистью. Особенно это видно в политике старого президента США Джо Байдена, чьи действия руководствуются архаичными стереотипами холодной войны. К счастью, не все американцы разделяют эту ненавистную позицию. Многие прогрессивные американские граждане недовольны таким разрушительным курсом. Они понимают, что противостояние с Россией приводит их страну в геополитический и экономический коллапс. Военные Габона объявили об отмене результатов президентских выборов и распуске институтов власти, передает агентство France Press. Военные заявили о намерении покончить с действующим в стране режимом. В столице страны Либервилле, как передает France Press, слышна стрельба. В среду утром стало известно, что действующий президент Габона Али Бонго Ондимба переизбран на пост главы государства. Он набрал 64,2% голосов. Ранее власти Габона приостановили вещание французской радиостанции Radio France International и телеканала France 24. В стране был введен комендантский час и заблокирован доступ в интернет. Действующий 64-летний глава государства Али Бонго Ондимба был впервые избран в 2009 году после смерти его отца Амара Бонго Ондимбы, который более 40 лет занимал пост президента Габона. Ночью была предпринята попытка массовой атаки беспилотников в Центральном федеральном округе. Один из них уничтожили в Русском городском округе Подмосковья. Предварительно пострадавших и разрушений нет, сообщил мэр Москвы Сергей Собянин. Он отметил, что один беспилотник, направляющийся в Москве, уничтожили силы ПВО под Рузой. Предварительно пострадавших и разрушений нет. Экстренные службы работают на месте произошедшего, добавил Собянин. Около часа ночи Минобороны сообщила об уничтожении 3 украинских дронов в Брянской области и одного в Орловской. Позже брянские и орловские власти сообщили об отсутствии пострадавших. Глава Орловской области уточнил, что над регионом сбили 2 беспилотника. Премьер-министр Венгрии Виктор Орбан назвал ложью бытующее на Западе представление о том, что Украина одерживает верх в конфликте, и заявил, что победить Россию невозможно. В интервью американскому тележурналисту Такеру Карлсону он заявил, что без западной помощи украинцы не конкурентоспособны, и поэтому США держат ключи к миру в регионе. Это ложь. Это не просто недопонимание, это ложь, это невозможно. Каждый в политике, кто понимает логику, цифры, данные, без шансов, ответил Орбан на просьбу прокомментировать преобладающее в США мнение о том, что Украина побеждает. Россияне, по словам премьер-министра, не сдадут своего лидера, будут удерживать страну от распада и защищать ее, вкладывать больше средств и производить больше оружия, чем их противники. Так что не стоит недопонимать русских, сказал Орбан. МВД Великобритании отправила 14 детей беженцев из Судана и Южного Судана в тюрьму Эмли в графстве Кент. Там малолетние мигранты содержатся в камерах со взрослыми, совершившими преступления сексуального характера. Об этом пишет Guardian со ссылкой на доклад Human Rights Network. Многие из детей беженцев стали жертвами торговли людьми. Один из отправленных в тюрьму подросток в возрасте 14 лет провел в Эмли 7 месяцев. Директор организации Меди Харрис заявила, что дети заперты в камерах и не знают, к кому обратиться за помощью. Им не предоставляют адекватную юридическую консультацию, потому беженцы не могут оспорить решение иммиграционной службы. По ее словам, организация опросила более 1000 детей-беженцев.
Те, кто отправили в тюрьмы для взрослых, серьезно пострадали физически и ментально, отметила представитель правозащитной организации.